Знают дети все на свете безопасные правила этим. Сколько много деток тут, я устрою им салют. Вверх песок бросать решил, всем глаза запорошил. Разогнались карусели, удержались еле-еле. Внимание, детишки, девчонки и мальчишки, качайтесь осторожно, а иначе долететь до больницы можно. Ну а ты зачем, малыш, под качелями стоишь? Вниз и вверх, и только хлоп, поплатиться может лоб. Съел конфетку, не сори, и бумажку подбери. Видишь, у скамейки урна есть для сора, а иначе будет свалка и довольно скоро. Битое стекло не трожь, острое оно, как нож. Не заметишь, как вопьется, и из раны кровь польется. Глуп, кто на велосипеде с ветерком без шлема едет. Шлем нисколько не смешон, жизнь спасти вам может он. С незнакомцами, друзья, вместе в лифт входить нельзя. И уж точно не годится к ним в автомобиль садиться или в гости к ним ходить. Вдруг решат вам навредить. Если видишь, люк открыт или пар столбом валит, сразу отойди подальше, тепловой дракон шалит. Незнакомые чужие вещи не трогай. Не наступай на люки. Не играй на стройке. Не дразни бродячих собак. Во дворе на детской площадке будьте всегда осторожны, ребятки!